На роскошной вечеринке, проходившей в самом элегантном зале города, все выглядело совершенно великолепно. Гости в нарядных платьях и костюмах, сладкий аромат цветов, висевших в воздухе, и нежные звуки живой музыки создавали атмосферу настоящего праздника. В этом окружении девушка в ярком желтом платье, напоминающем солнечный свет, выделялась особенно. Ее мягкие распущенные волосы нежно обрамляли ее лицо, а нежные черты привлекали взгляды всех присутствующих. Она казалась воплощением весны, символом жизни и надежды, которая заставляет людей улыбаться. Парни то и дело подходили к ней, пытаясь завести разговор, комплиментировали ее внешность, словно мерцали вокруг светлые звезды вокруг луны. Одному молодому человеку даже удалось вручить ей цветок. Крупный и раскидистый, словно сам по себе напоминал о ее красоте. Взгляды суетливо плавали по залу, останавливаясь на ее мягком личике, наполненном добротой и теплом. Она с улыбкой принимала комплименты, и, казалось, весь зал готов был вывести ее на пьедестал славы. Однако под этой блестящей поверхностью скрывалась другая реальность. Когда девушка, словно уверенный капитан, поднялась, весь зал замер. Внезапно раздалось глухое дыхание, когда ее светящаяся улыбка сменилась серьезным выражением лица. Она встала с костылями в руках. На одной ее ноге был накинут кусок ткани, явно намекавший на инвалидность. Тишина накрыла зал, подобно одеялу. Мгновение назад все равнодушно, с любопытством смотрели на нее, но теперь девушки и парни в зале растерянно переглянулись. Смешанные чувства ущербности начали проступать на их лицах, и у многих отошло дыхание от неожиданности. Один из парней, совсем еще юный и неопытный, который только что выражал свою симпатию, вдруг побледнел. Его лицо исказилось от отвратительных эмоций, и он с презрением, вырвав цветок из ее рук, произнес оскорбительное: «Какая потеря времени!» И так разочарованно бросил ее. Он развернулся и ушел, оставив ее стоять с пустотой в руке и на душе. Вокруг послышались шепотки, и зал наполнился напряжением, как если бы все присутствующие стали свидетелями чего-то недопустимого. Девушка чувствовала, как ее хрупкое сердце разбивается. Несмотря на свои усилия сохранить улыбку на губах, грусть в ее глазах была очевидна. Она опустила голову и вернулась к своему столику, где раньше сидела, окруженная вниманием. Теперь вокруг нее воцарилась тишина, и только звук музыки напоминал о том, что жизнь продолжается. Другие юноши начали подходить к ней, они еще сохраняли искренние улыбки и проявление рвения, но, увидев ее костыли, заметили, как выражение их лиц меняется. Чудо мгновенной метаморфозы. Некогда дружелюбные, они моментально начинали искать оправдания и покидали ее, не сказав больше ни слова. Эта сцена вновь и вновь повторялась, одна за другой их попытки сблизиться с ней заканчивались равнодушием. Девушка сидела на своем месте, а сердце ее тяжело сжималось. Мысли о том, что все эти мужчины интересуются только ее внешностью, заполнили ее голову. Никому на самом деле нет до меня дела. Как же она чувствовала себя одинокой и беспомощной, как будто каждый желающий подойти только подтверждал ее самую большую фобию. Ее глаза наполнились слезами, исполненными горечи. Когда она опустила голову, мир вокруг тускнел. Но в этот момент, словно яркая звезда, на горизонте появилась надежда. К ней подошел молодой человек в голубой рубашке, излучающий тепло и доброту. Он выглядел иначе, чем все остальные. Его уверенные шаги и искренний взгляд произвели на девушку мгновенное впечатление. Подходя, он поклонился, что было редкостью на такой вечеринке. Его нежная улыбка словно сказала, что он пришел, чтобы подарить радость. Он протянул руку, и в этот миг
Стало ясно, что это предложение Тата не просто жест, а нечто большее. Несмотря на ее первоначальные сомнения, она коснулась его руки, и переплетение их судеб произошло. В душе у нее возникло мгновение стеснения, и она, думая, что он окажется таким же, как все предыдущие, слегка покачала головой. Она явно указала на свои костыли, как будто это предупреждение, чтобы он не надеялся на большее. К ее великим удивлению, парень, не отступив, улыбнулся с пониманием и продолжил говорить. «Мне нравится твоя личность», — сказал он с подбадривающим энтузиазмом. Он говорил ему о том, что видит в ней. Не просто девушке, которая выглядит прекрасно, а о том, как она интересна как личность и какой харизме греет ее душу. Этот теплый, наполненный искренностью голос словно добавлял ей силы. Сердце девушки забилось быстрее. Впервые за этот вечер она почувствовала, что к ее внутреннему миру обращаются с пониманием и уважением. Этот разговор превращался в что-то большее, и она вдруг засмеялась. Смех, полный удивления и радости, заполнил пространство вокруг. Когда парень собрался уходить, девушка, не зная почему, снова неожиданно схватила его за руку. Ее глаза немножко смущались, но были полны эмоций. «Я хочу тебе кое-что показать», — произнесла она легким, как дуновение ветерка, голосом, и все вокруг вновь замерли, собравшись вокруг нее. Под удивительно все усиливавшиеся взгляды она встала, ее решимость сквозила в воздухе, словно искры, разлетающиеся от фейерверка. С медленным и уверенным движением она аккуратно сняла повязку с ноги, и все затаили дыхание. Ко всеобщему удивлению, она не обнажала ампутированную ногу. Настоящее чудо произошло. Ее нога была полностью целой. «Я сделала это, чтобы проверить всех», — призналась она с искренней улыбкой и прочувствованной открытостью, едва сдерживая эмоциональный подъем в своем голосе. Ее щеки вспыхнули от стыда, но в них читалось также и торжество. Каждый в зале понял, что в его сердце появляется демонстрация стойкости и потребности в понимании. «И ты единственный, кто не заметил моих физических недостатков», произнесла она с надеждой в голосе и искренним уважением к этому юноше, который всего лишь улыбался. Вся тяжесть ее эмоций вдруг выплеснулась наружу, и, казалось, зал наполнило тепло, которое объединяло всех вместе. Эмоциональная история девушки взволновала каждого, кто был способен услышать ее. Весь зал пропитан нежным и в то же время глубоким посылом. Истинная любовь заключается не в физических качествах, а в том, как люди воспринимают друг друга и ценят человеческие качества. Аплодисменты начали раздаваться, а смех и теплота волшебно заполнили пространство вокруг. Это событие стало моментом, который никто не забудет. Люди, которые только что вели себя безразлично, начали ценить настоящие человеческие отношения. Каждый осознавал, что истинная красота не видна сразу. Эти слова девушки отозвались в сердцах гостей, и они, вспомнив о важности любви и принятия, нашли уверенность заглянуть в ее мир. Маятник для них качнулся в другую сторону. Спасибо, что нашли время посмотреть видео целиком. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить следующие сюжеты о любви, преодолении и человеческом понимании. Дорогие друзья, если вам понравилось это, пожалуйста, ставьте лайки, а также подписывайтесь на наш канал, где найдете еще множество интересных рассказов и согревающих душу историй.